так будет и в Котеве видны. Здесь будет Ботево уже, когда повернешь. Даже там? Да, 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 на въезде. Угу. Ну, вот это ориентир, так сказать, теперь для путешествующих. Так, сейчас, Коля, будем говорить, чтобы ехать. Ну, куда на кладбище, сейчас скажем. Прямо, прямо и прямо. Не поворачивая. Понял? Перекресток проезжай и едешь прямо. Вот так прямо смотришь, и кажется, что они... До конца забора. А кажется, что они во дворах стоят. До конца забора, Коль, дотягиваешь. Ты можешь даже повернуть туда, если... А хочешь, на дороге встань, мы выйдем, пойдем. Ну, а здесь кто-то кроме... Кто еще? Дядя Ваня и дедушка. А дедушка Костя? А дедушка Костя все в терпении. Дарую дядя Сережа тут погромаду. При чем дедушка? Ой, дядя Сережа. Дедушка Сережа, я не знаю, где памятник. Да, ты... Все, останавливайся, Коль, потому что я здесь ходить буду. Дедушка, здесь. Дедушку я вижу уже. Дедушку Васю. Да, вот пройти, конечно. Ладно, вот так обойдем. О, да, вижу, вижу. Видишь дедушку? Я ж думала, это трава хотела вырвать, а это так посажено. Здесь. Поставить там, да? Сейчас я два цветочка Ивану Васильевичу вытащу. Вот сюда, да? Восемь. Все. Восемь, да. Я... Дедушки, нечетное количество. Давно не было. Я со Славиком ходил один раз. Меня ж не было, когда дядю Сережу хоронили, вы хоронили. А я с ним ходил как-то с Луцеловки, ну, дядя Сережа. Но я не помню, где эта могила. Фотография хорошая, да? Да, именно что. Фотография вот как живой. Ну и сколько лет стоит, это та же фотография, как... Да, сразу как поставили. Поставили, да. Не тускнеет, именно что. Качество этой тарелочки, это ж, как называют, тарелочка. Вот это. И сколько вот связочка бычков? Ну, смотри, какая, да? Есть по 5, по 10 гривен, есть 20. Ну, один, да? Поштучно. Поштучно. Конечно, бычки поштучно, тут дорого. В селе дешевле. Да, в селе, да. Бычок 5 гривен. А это чухонь, да, наверное? Поняла? Синец, пеленгас. Ну, пеленгас я вижу, да. Ну, а я думал, это чухонь, чухонь тоже бычки. Типа... Аккуратно иди, потому что тут дорога, конечно. Волна немножко есть. Солнце будет не в море садиться.
Только не мое одного.